Как жаль. Теперь не засмеемся и даже не заговорим, не приударим, не напьемся, как это делали мы с ним. Теперь останется на ощупь, вслепую, то есть наобум, придумывать слова попроще, побольше создавая шум, и смехом, побеждая страх, делая жизнь поинтересней. Каждую ночь и каждый день, как жаль, во многих городах, как и в его родной Одессе, теперь его не встретишь тень.